Всем привет, с вами снова я, Степан. И в этом видеоролике мы построим железную наконец-то дорогу. Хотя половину я уже сделал. Блин, мне еще придется копать и копать. Ну что, приятного просмотра, что ли. Так, я нахожусь уже в своем новом доме, который я нашел. Так, ложимся спать. Еда, кстати, у меня один вопрос. Какого я увидел это? 23 подписчика, они у меня падают, боже мой. А вот теперь посмотрите на подписчики Димчика. Видите, в чем разница? Видите? У него больше роликов. Блин. Нет, я не хотел, чтобы сказать, чтобы вы отписывались. Нет, конечно, не отписывайтесь, он хороший блогер. Вот, смотрите, у него даже есть плейлисты про бесконечное выживание. Тут про Бравл Старс. Вот, еще. Ай, блин. Идем. Показалось вам. Так. Ну, что я хотел сказать-то? 85 подписчиков. А теперь личные мои. 23. Мне нужно 30 хотя бы подписчиков. Пожалуйста, поддержите меня лайками и подписками. На. Ну что, убедились? Так, что я хотел там? А, да, постройка железной дороги. Блин. Тем более у меня скоро броня сломается. Полностью. Так, я не туда зашел. Ой. Отлично. Наконец-то. Долгожданная серия Майнкрафта, блин. Ну кто-нибудь хочет смотреть мои ролики? Я вас умоляю. Смотрите мои ролики. Так, продолжаем рельсы. И тут у меня для вас огорчение. Мы в тупике. Потому что придется рельсы. Интересно, если я пророюсь туда, чуток, то куда-нибудь выруюсь? Надо проверить. Так. Ну вот, факелов опять нет. Что же делать? И правда, что делать? Так не... все, я понял. Бум. Отлично. Опаньки. Продолжение. Все строим. Так, строим. Блин. Ну вот опять, тупанул опять. Вот. Строим. Да не сюда строим. Вот туда. Так, теперь строим. Опять заворачиваем сюда. Прокапываемся чуть-чуть. Только не говорить, что это еще один тупик. Строим.
А нет, это не тупик. Это куда-то ведет туда. Но надо посмотреть обязательно. Строим, строим. Так, строим. Так, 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 так. Ай. Не туда, случайно завернул. Так, опять строим, строим. Опять строим. Вы издеваетесь, что ли? Какого опять тупик? Блин, придется еще раз копаться. Так. Откуда тут земля? Только не говори, что это вверх. Вот так я и думал, что это земля. О, боже, мои рельсы теперь. А, да, спасибо за помощь, моя пещерка. Все-таки не зря ты рельсы смыла. Так, возьмем тут самое необходимое. И придется отсюда мотаться. Так. Что тут валяется? Стёп, смотри. Придется переделывать опять. Вот с этим я точно не разговаривал. Сейчас что, ты мне смоешь пол. Так, строим, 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 строим. О, боже мой. Когда смогу унести... Ой. Возможно, в этих руинах, по-моему, найти смогу изумруды. Так, так. Тут делаем энергорельсы. Ставим факелочек. Ой. Так, так. То есть. А вот, все. Активировались. Ну, когда-нибудь появится какая-нибудь пещерка, а то мне уже... И был бы у меня динамит, то я тут вообще бы все разорвал. Понимаете? Мне бы главное пороха найти. Вот порох я боюсь добывать. Так, не понял. Было прямо сюда он залез. Я его выгнали, ушел. Уже хотел сюда зайти в комнату. Всех они, эти голуби, закрыли. Так. Опять ничего нету, но продолжаем копать. Мы найдем чего-нибудь такое подобного. Так, вагонетку у меня с собой? Нет. А, я же пешком пришел. Да, точно. Опаньки, уголь. Хотя мне уголь, в принципе, не нужен. Ну, будем как-то так копать. Опять уголь. Я же просил, угля больше не надо. А нет, он все-таки продолжается. Мы все время копаем этот уголь. Опа. Вот это я понимаю. Интересно, а что подграбим? Так. Так, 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 так. Кстати, помыть эти персики. Ой, эти абрикосы. Вы пробовали, кстати?
что, до сих пор копаем? А уже какая минута? 9 минута. Мы даже не можем найти нормальную пещеру. Ну вот это прикол вообще. Вот теперь еще ниже будем копаться. 56. Ну, спешите. Почему бы это? Я к Гале на вкус подошла, говорит, что хочешь, 100 грамм коньяка, пожалуйста. Она сказала нет. Ну, мило. Я про себя подумала, ну вообще охраняю этих родителей. Пожалуйста, исполните кто-нибудь мое желание. Найдите мне пещерку. Нет, серьезно, никакой пещерки нет. Думаю, мне пора уже выбираться отсюда. О, боже. Что это было? Опять шейдер. Они задолбали, серьезно. Давай тут все отвлеки. Рельсы шпалы, рельсы шпалы. Так, так. Так, воу, куда я упал-то? Так. Нет, нет, не падай, умоляю тебя. Да черт возьми. Камон. Камон. А вот моя, кстати, ферма. Еще одна ферма. Опа. Опаньки, опаньки. Так, так, так. Так, так, так. Овца. Ты чё тут забыла? Блин. Я вроде овцу не заводил. Ну окей. Ну что ж, дамы и господа, спасибо вам большое за просмотр. Это был Степан, меня зовут Степан. Пока! Да и подписывайтесь на мой канал. Вы не ожидали этого. Like a Hellcat.